О, новый пост нашего университета. Академическая мобильность? Так, сегодня надо сходить и узнать про конкурс. Наш университет сотрудничает более чем с 85 университетами со всего мира. В данный момент ведется набор по таким направлениям, как университеты Германии, Малайзии, Польши, Кореи, России и так далее. Для подачи документов на академическую мобильность вам нужно написать заявление на имя ректора, подготовить ваш транскрипт на английском языке. Также нужен будет сертификат о знании вашего языка. Можно предоставить справку с кафедры языков либо наличие сертификата IELTS или TOEFL. Далее, после подачи пройдет конкурсная комиссия, будет собеседование, и по результатам комиссии вы будете отобраны на академическую мобильность. Если у вас будут какие-нибудь вопросы, я могу поделиться с контактами студентов, так как мы ежегодно отправляем около 50 студентов в разные вузы. И по всем вопросам можете обращаться к нам непосредственно в международный департамент. А что, если я не найду друзей? А если мой английский не подойдет? Какая Европа? Я за пределами Казахстана еще ни разу не был. Я понимаю, у вас могут быть сомнения или страхи, поэтому вы по любым вопросам можете обращаться к нам, либо я могу поделиться с вами, которые ранее ездили по программам академической мобильности. Всем привет, меня зовут Дарина. Всем привет, меня зовут Салима. Всем привет, меня зовут Айгерим. Всем привет, меня зовут Шанель. Всем привет, меня зовут Айгерим. Я была студенткой по обмену в городе Инчхон в Южной Корее. Я училась по обмену в Польше, в городе Познань, в университете Адама Мицкевича. Я побывала в Южной Корее по программе обмена в университете Инха, факультет Business Administration. В осеннем семестре 2021-2022 года я училась в университете прикладных наук в городе Хоф. Это маленький городок, который находится в округе Бавария в Германии. Я была в Малайзии и обучалась в университете Мара, ее ITM, где я взяла предмет Web Development and Application. Если говорить про разность именно в обучении, студенты там очень сплоченные и вдохновляются и мотивируют друг друга тем, что могут находиться в большой компании и делегировать между собой задачи. У нас больше мы занимаемся сами, либо вдвоем или втроем, но большой компании я не замечала. Главным различием я заметила, это, наверное, культурное. В Малайзии я встретила ребят разных национальностей, и было очень интересно с ними общаться, узнавать что-то новое о их стране и также представлять свою страну на международном уровне. В высших учебных заведениях в Германии действует пятибалльная система оценок с обратной зависимостью. То есть высшая оценка является единица, а неудовлетворительная оценка – это пятерка. В целом отношение было хорошее, но многие студенты, с которыми мы знакомились, вначале не знали про Казахстан, они путали нас с корейцами. Корейцы являются такой страной, которая довольно строга к своей культуре, к своим традициям. Это все как бы влияло на нашу жизнь, на наше проживание, также восприятие каких-либо действий в отношении к казахстанцам. Но так как мы являемся страной Центральной Азии, каких-либо дискриминационных моментов не было. Так как Южная Корея, в принципе, является не англоязычной страной, было тяжело привыкнуть к языковому барьеру. Присутствовал, соответственно, передвижение, транспорт в таком плане было тяжело, но поэтому я выбрала предмет Korean Basic. Получается, я изучала базовый корейский. Это довольно облегчило мою жизнь, плюс придало какую-то уверенность в себе. Сложность для меня сложно было поначалу то, что в Польше многие говорят на польском, особенно взрослое поколение не очень любят говорить на английском, поэтому пришлось немножко учить базовые слова на польском и хотя бы на каком-то уровне говорить с ними на их языке, поэтому нужно уважать их традиции, их язык. Я бы посоветовала посетить пляж Хэунде, который находится в городе Пусан. Он очень красив и днем, и ночью. Также рядом находятся места, где готовят свежие морепродукты. И люди в Пусане более лучшие, добрые, чем в Сеуле и Инчоне. Цены в Польше не так сильно отличаются от наших. Разница где-то в
500 или 600 тенге. Университет предоставил нам 4 выбора общежития. Мы могли выбрать по ценам, по качеству. Мы выбрали общежитие Ханка, которое оказалось самым лучшим. И у нас было очень много условий. И студенты там были очень доброжелательны, как и преподавательский состав. Мы жили в общежитии, которое предоставляется университетом. Есть разные кампусы. Мы жили в кампусе для иностранных студентов. Мы оплачивали около $1000 за 4 месяца. Туда входили коммунальные услуги, а также проживание в общежитии и один раз в день питание, то есть единоразовое питание каждый день, предоставляется карточка, есть столовая внизу общежития, мы могли ходить туда. Сложностью, наверное, для меня было это выйти из зоны комфорта и начать общение первой, как с учителями, так и со студентами. Поначалу это давалось нелегко, но атмосфера университета расположила меня к тому, что я очень быстро влилась в эту среду. На самом деле лайфхаков много. Вы можете заранее скачать приложения, которые работают без интернета, скачать там переводчик, потом нужно заранее свой маршрут расписать, чтобы не путаться. Я немного поздно узнала о возможностях. В Европе, если вы туда поедете, можно сесть на поезд, заплатить 3000 тенге или чуть больше, и за 2 часа оказаться в другой стране. Поэтому заранее все обдумывайте. Находясь в Германии, я подружилась с очень невероятно талантливыми людьми, с самым разным бэкграундом, с людьми с постсоветского пространства. Мы даже успели посетить некоторые страны Западной Европы, такие как Нидерланды, Бельгия, Франция. Благодаря Кариме мы познакомились, да, дружим. Мы вообще не знали друг друга до встречи Карим. Мы вообще первый раз познакомились именно перед полетом в Корею. Это есть основной плюс, знакомства такие, да, мы на всю жизнь, кажется. Мы вообще не знали, что мы станем такими лучшими друзьями. Я очень рада, что я встретила ее там. Мы жили вместе, мы вместе полетели в Америку, и до сих пор у нас есть еще другие планы. Огромные. Огромные планы. Академическая мобильность для нас это было очень... Такой первый степ, да. Но довольно решительный да. для остальных. Мы открыли для себя много чего, мы начали путешествовать сами. Кстати, да, мы полетели в Филиппины. Да. Ребята, если вы боитесь, довольно-таки волнуетесь перед программой обмена или поехать за границу, это того стоит. Получается, это является каким-то рычагом, мотивацией. После Кореи у меня прям открылось желание, полетела по work and travel, побывала в Филиппинах, на Гавайях, так что удивительный опыт, больше возможностей, не теряйте их. Студентам нашего университета советую не упускать такую возможность, как академическая мобильность, а также стараться не пропускать дедлайны и следить за всеми новостями от международного департамента. Также советую начать изучать язык страны, в которую вы собираетесь. Таким образом вы преодолеете языковой барьер и будете более уверенными в себе. Поэтому я всем желаю удачи. Нашим студентам я бы посоветовала пробовать подаваться на академическую мобильность, стараться и учиться ради этого, так как это нереально классный международный опыт, который даст вам массу впечатлений и эмоций, а также воспоминаний. Вообще, моя любимая фраза, как говорил Кристофер Колумб, вы никогда не пересечете океан, если не наберете смелости покинуть берег. Ich wünsche viel Glück. Сделай первый шаг к своей мечте вместе с Международным университетом информационных технологий.